Да, ну я хочу, наверное, не только сказать, но и показать. Вот, скажем, существует такой момент. Есть движение, ну, вернемся к той притче, как звучит одна, то есть хлопок мы знаем, как звучит. То есть я должен почувствовать это движение, я его чувствую, я его контролирую. Оно контролируется мною. Я управляю не только движением, но и самим состоянием. И если включается следующая рука, они друг с другом начинают вести определенный диалог. То же самое происходит тогда, когда люди разговаривают. Но в движении это происходит более тонко, более осмысленно, более глубоко и имеет различные формы глубины. И если человек научается это понимать и этим управлять, то тогда в боевом искусстве все эти навыки становятся, незаменимыми, потому что многие тренируются, как сильнее ударить, а мы тренируемся, как контролировать движение. И вот от этого зависит уже та степень, в которой мы хотим сделать более глубокое движение или наоборот, мягкое движение, позволяет решать ситуацию, скажем так, в свою пользу.